Антонио, 60-летний мужчина, долгое время жил в своем уютном доме, окруженном воспоминаниями о счастливых днях, проведенных с семьей. Однако с возрастом он начал чувствовать себя обузой для своих близких. Его сын Давид и невестка Лаура старались заботиться о нем, но с каждым годом это становилось все сложнее. Антонио чувствовал, что его присутствие в доме создает дополнительные трудности, и однажды принял решение переехать в дом престарелых. Он думал, что так будет лучше для всех. Когда Антонио пришел в дом престарелых, он столкнулся с безразличием и пренебрежением со стороны персонала и других жильцов. Это только усиливало его чувство одиночества и изоляции. Каждый день казался ему серым и однообразным, и он часто вспоминал о том, как раньше радовался жизни. Но однажды, во время одной из своих прогулок по территории дома, он встретил женщину по имени Мария. Она была доброй и отзывчивой, и вскоре между ними завязалась дружба. Антонио и Мария начали проводить время вместе, делясь историями о своей жизни, мечтах и утешая друг друга в трудные моменты. Их дружба вскоре переросла в нечто большее, и они решили пожениться. Вместе они нашли радость в простых вещах, прогулках по парку, совместных ужинах и бесконечных разговорах о жизни. Однако счастье не продлилось долго, и вскоре они столкнулись с трагедией. Мария забеременела, но потеряла ребенка. Это событие оставило глубокий след в их сердцах, и Антонио снова почувствовал себя одиноким, даже несмотря на то, что рядом была любимая женщина. Несмотря на горечь потери, Антонио и Мария продолжали поддерживать друг друга, но вскоре Мария заболела и, к сожалению, ушла из жизни. Антонио снова остался один, теперь в большом доме, который когда-то наполняла радость и смех. Он чувствовал себя опустошенным и потерянным, не зная, как справиться с этой новой утратой. После ужасного пожара, который уничтожил часть его дома, Антонио оказался в коме на 24 дня. Когда он пришел в себя, его сын Давид и невестка Лаура были рядом, но они не могли уделить ему много времени из-за своих забот и работы. Это снова привело Антонио к мысли, что он обуза для своей семьи. Он принял решение снова переехать в дом престарелых, полагая, что это будет лучшим выходом. Давид предложил продать землю Антонио и использовать деньги для оплаты его пребывания в доме престарелых. Антонио, не читая документы и доверяя своему сыну, согласился. Сын и невестка продолжали заботиться о нем, хотя Антонио не понимал, что они делают это из любви и заботы. Они готовили его к переезду в новый дом, но Антонио не знал, что это его собственный дом, который был восстановлен после пожара. Когда Антонио наконец осознал, что его дом был восстановлен с его согласия, его охватило удивление и чувство благодарности. Он понял, что его семья сделала все возможное, чтобы он чувствовал себя счастливым и комфортным. Он вспомнил все те моменты, которые провел с Давидом и Лаурой, и осознал, что не является обузой, а ценным членом своей семьи. С полным сердцем благодарности Антонио обратился к своему сыну и невестке, выражая им свою признательность за их заботу и уважение. Он осознал, что их любовь и поддержка помогли ему вновь обрести радость в жизни. Теперь он был готов начать новую главу своей жизни, полную надежды и любви, зная, что его семья всегда будет рядом. Вот такая удивительная история. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, где найдете еще много интересного.